Лі виконкому, куди цього разу було запрошено керівників організацій та підприємств міста, депутатський корпус розпочав свою роботу із затвердження порядка денного, за який проголосували без змін та доповнень одностайно всі депутати. Перед початком роботи міський голова Лисичанська Сергій Дунаєв познайомив присутніх із Віктором Миколаєвичем Лазуренко, прокурором Лисичанська, нещодавно призначеним на цю посаду. А також привітав Галину Миколаївну Міненко, директора Лисичанського педагогічного коледжа, із почесною датою учбового закладу. Вчора 1 марта, Луганський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка відмічав своє 90 діностоліття. В связи с этой знаменательной датой, разрешите мне поздравить коллектив Лещанского педагогического колледжа, который является структурным подразделением Луганского национального университета в лице директора колледжа Миненко Галины Николаевны и наградить почетной грамотой исполкома Лещанского городского совета. За вклад в развитие города Лещанска и всего педагогического состава, потому что все идет со школьной скамьи. Спасибо вам, Алина. Спасибо. У перших трьох проєктах мова йшла про внесення змін у міську програму природоохоронних заходів на нинішній рік, а також про затвердження показників міського бюджету. по уточненню показників Бюджету на 2011 год імені в виду що здесь. В решении у вас написано: профицит, дефицит. Будем привыкать. Это согласно бюджетного кодекса новая схема отражения в проекте решения этих всех операций, которая связана только лишь с одним, который сейчас назову: специальный фонд 1 253 000 мы перебрасываем из-за того, чтобы убрать из общего фонда, то есть те расходы, которые производятся запланированы у нас по текущему, ну по загарному фонду. Они производятся за счет специального бюджета развития. Поэтому мы эти суммы перебрасываем туда. Это были по делу образования 2000 экологические, я их назову ниже. По здраву бюджет развития, это то, что мы планировали на приобретение аппаратуры по газу, установка, обучение и так далее. Но эти все расходы производятся за счет капитальных расходов. Туда мы их просто и можем относим И основной вопрос у ЖКХ 1 130 тридцать. То есть в связи с тем, чтобы по водоканалу начать работы, на лето для того, чтобы избежать всяких неожиданных моментов с поставкой воды, для начала надо иметь проекты. Поэтому возникла необходимость, и договоренность такая есть, что нам могут помочь КХ, и, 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 у ЖКХ, да. То есть миллион 130 на проектные работы. Это то, что мы перекладываем за И у нас была цифра на США номер 8, там она стояла немножко другая. А сейчас стоит в приложении 75 тысяч, та, что было первоначально, согласно писем, туда не поставлено. И излишне все снято и положено туда, на водоканал, на ПУЖКХ. То есть особых других перестановок нету, только лишь те, которые должны отражаться по бюджету развития и те, что связаны с проектной документацией по водоканалу. Доходную часть бюджета мы не трогаем. Питання водопостачання на сьогоднішній день є одним із головних. Про схему оптимізації роботи систем центрального водопостачання міст Лисичанськ, новодружець та привілля, докладав заступник міського голови Анатолій Калашник. Февратікущого посадження кабінета міністра номер 141 сорока відволіжену утверджує порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті за програмою питна вода України. Зі на даному документу основними критеріями. для рассмотрения проектов водоснабжения является наличие региональной или местной программы развития водоснабжения города или микрорайона и района. Данная программа у нас есть, она была утверждена еще в прошлом году, 28 января значит, 2010 года, сессия номер 1340. И вторым основным так сказать, условием выделения денежных средств – это наявность схем оптимизации работы со стороны центрального водопостачания национальных пунктов в соответствии с данным требованием предлагается для разработки схемы оптимизации работы системы водоснабжения, центрального водоснабжения города Ручанского Новского выделить 1 миллион 130 тысяч гривен на разработку данной схемы. И не только схемы, но и рабочих проектов. Здесь будет 11, предполагается разработка 11 рабочих проектов. В том числе это расчеты, электрические расчеты системы водоснабжения, это рабочие проекты замены сетей, в том числе и Белогородского водозабора, 500-600, о котором мы все время говорим, и многое другое. Кроме этого, считаем, в связи с тем, что данная работа будет как бы направлена, будем говорить, на разработку этой схемы, требует все-таки определения и основных приоритетов в части водоснабжения города. Считаем и предлагаем принять решение считать приоритетным развитием Белогоровского, Боровского, лесной первых и вторых подъемов, Метеокинского, Горновского, Мавризанцевского водозаборов, обеспечение населения городов артезианской водой. То есть для справки, на сегодняшний день у нас 6 водозаборов, 72 скважины, из них 37 скважин у нас работает. Общий дебет воды, которая сегодня есть у нас подземная, это 129 тысяч кубов. Значит, в сутки мы поднимаемся, у нас все 50% где-то половину и реализуем 45 тысяч. Поэтому у нас практически запас воды очень большой, качество воды, безусловно, она лучше от той, которая сегодня предлагается поверхностно-западной фильтральной станции. Вы сами понимаете, есть 6 класса воды, но ни один класс воды поверхности не может сравниться с качеством воды подземной. Поэтому предлагается и пунктом считать определить такой приоритет. Развитие именно подземных водозаборов и обеспечение города артезианской водой. Самое главное, что это даст возможность, по крайней мере, обеспечить наших жителей при выполнении всех этих проектов и кабинета министров, Министерства финансов этих проектов, обеспечение водой центральной части города на Водружеской и Привода. Это одна из является из приоритетов, почему мы пошли на то, чтобы сегодня именно вложить деньги на данные проекты, чтобы наши жители получали воду точно так же, как ее сегодня получают районы РТИ, стекольного и класса. И данные деньги будут защиты потом последующим как софинансирование местного бюджета. Это в процентном отношении 30% будет нам засчитано, как софинансирование. Так что мы здесь ничего не потеряем. Хорошо. Кто за данный проект решение прошу Радник юстиції, прокурор Лисичанська Віктор Лазуренко розповів про стан та міри укріплення законності у нашому місті, завдання органів прокуратури на найближчий час і запропонував міській владі сумісними зусиллями працювати у цьому напрямку. Будемо, по крайній мере, з вами саме працювати за тим, щоб у нас кінці концов на наших футбольних полях бур'ян не рос, алкоголь не розпивали. І будемо утверждать совместно з вами теж програму благоустройства і приглашаем вас, щоб ми на законних основаннях эти права. Останнім питанням порядка денного було звернення депутатів міської ради до керівництва нашої країни, у якому йшла мова про проблеми, які утворилися на значних підприємствах нашого міста. Звернення зачитав секретар міської ради Сергій Баранник. Зека совершився руководіти керівники підприємств, Таких как клиник присутствует, Гусаров Константин Юрьевич, профсоюзы присутствуют, предприятия, и заводы пролетали. И все-таки, я думаю, есть что сказать и руководству Лисичанского, угля, потому что там тоже нестабильная ситуация сегодня. Мы должны четко для себя понимать, какие приоритеты у нас будут идти по пути развития, именно социально-экономического развития города Лисичанского. Но и прежде всего выполнение доходной части бюджета выполнение подоходного налога, который должен поступать в город Песчан. Поэтому давайте, уважаемые коллеги, здесь присутствуют и правоохранительные органы, налоговая администрация, все, кто может высказать по этому поводу, по этому обращению свое мнение, пожалуйста, давайте будем высказывать и вполне возможно доработаем данное обращение. Уважаемые дамы и господа, ну я Лисичанский Сихорий Золотополитарий, хотел бы немножко рассказать о той ситуации, в которой нам сегодня приходится работать. Ну, Как вы знаете, прошлое правительство подписало э, контракт с Российской Федерацией, где цена газа определяется в зависимости от цены нефти на мировых рынках. И сегодня Лисичанский Золотополитарий получает газ на входе на, на завод по цене 386 долларов за тысячу кубов. Если российские предприятия получают ее, то этот, этот газ по 100 долларов. Европа получает по 300 долларов. Вы понимаете, конечно, в этой ситуации конкурировать с российскими и даже европейскими предприятиями нам очень тяжело. Поэтому в последнее время завод работает с ценой реализации стекла практически ниже себестоимости. И явно сегодня украинская промышленность, мы отдаем должное то, что правительство сейчас принимает меры, выделяет 11 миллиардов гривен для того, чтобы достроить вот то жилье, которое начато строительством, а там нужно стекло. И нам хотелось бы, конечно, чтобы вот в этой ситуации наш завод, а не российские и европейские предприятия приняли участие в этой программе. Сегодня на заводе работает практически половиной тысячи человек. Ну и как бы вот слышали, что вот, вот такая ситуация э, ну, грозит практически закрытием завода. Сегодня мы имеем достаточно большие долги между за потребленный газ. Но понимаете, что если продавать продукцию в ниже себестоимости, то платить, рассчитываться с поставщиками газа и с поставщиками сырьевых материалов очень тяжело. Поэтому сейчас мы подготовили все необходимые документы Министерства экономики, где доказываем о целесообразности ведения специальных пошлин или специальных ограничений по ввозу импортного стекла в Украину с тем, чтобы мы гарантированно могли обеспечить вот украинский рынок своим стеклом. Сегодня этот год сложился таким образом, что впервые, впервые завод пролетарий работает полный, на полную свою мощность пока еще сегодня. И в течение этого года мы должны, объем товарной продукции наш должен выйти уже за пределы этого миллиарда гривен. Значит, следующие годы уже пошли там ремонтные системы, то есть меньше, и нам нужно, конечно, вот в этой, в этой ситуации хорошо бы отработать. Поэтому я бы просил депутатов городского совета поддержать вот то обращение, которое значит, исполком подготовил с тем, чтобы все-таки как-то ограничить, уменьшить ввоз импортного стекла в Украину, с тем, чтобы дать возможность заводу и нашим людям, и, и нашим, и вашим людям, значит, отработать этот вот достойно. Леник будет выступать? пожалуйста. Я в первую очередь хочу поблагодарить Горсовет и Сергея Владимировича за то обращение, которое составлено и с которым, как я понимаю, мы пойдем дальше, да, уже в Киев. Действительно, жизненно необходимо. Почему? Потому что наши проблемы, они аналогичны, как вот рассказывал коллега <coughs> со стекольного завода. У нас ситуация следующая. Как вы знаете, Украина потребляет топливо собственной выработки, я имею в виду сейчас моторное топливо, и топливо импортируемое. Импорт идет в основном из Беларуси. Беларусь это страна член Таможенного союза. С 1 января этого года Беларусь получает российскую нефть без пошлины. Единственное, что платят Беларусь, они платят пошлины на, на в случае экспорта нефтепродуктов, которые составляют примерно 55-60. Процентов от нефтяной пошлины. Таким образом, 40% от нефтяной пошлины, которая сейчас составляет уже почти 400 долларов, это их ценовое преимущество. В переводе на э, текущие цены на нефть, исходя из которых российское правительство эту пошлину определяет, ценовое преимущество белорусских заводов превысило уже 150 долларов на тонне светлых нефтепродуктов. То есть э, примерно одинаковые заводы делают один и тот же продукт, у них он получается на 150 долларов дешевле. Конечно, мы здесь не конкурентоспособны исключительно как бы из-за этого, из этого нерыночного преимущества, да, чтобы была понятна как бы экономика всей этой истории. Завод, как вы знаете, в этом году отмечает свое 35-летие, заводе славные традиции, завод технологически достаточно продвинут, даже если рассматривать все заводы компании ТНК-БП да, и в России, и здесь и сейчас. Один из самых продвинутых. Мы первыми начали производство дизельного топлива Евро-4. Сейчас у нас весь дизель Евро-4. Мы в этом году э, планируем начать производство бензина Евро-4. То есть мы готовы, но нас сдерживает вот эта вот ужасающая ситуация с нерыночной конкуренцией, с генерацией убытков, с чем, естественно, там акционеры э, мириться не готовы. И, э, вынуждены также обращаться к украинскому правительству для того, чтобы защитить наш завод и в целом отрасль от нерыночных механизмов, которые используют наши конкуренты. Сейчас. Ситуация по Личанскому напряженная, и она напряженная не первый год. С момента реструктуризации указа президента 1995 -го года началась реструктуризация угольной промышленности. Первый этап ее прошел. И э, не закончен, наверное. Есть э, э, при президенте разработан комитетом по экономическим реформам э, проект реформ. Мы, наверное, участники э, в принципе этих реформ. Сегодня мы всецело поддерживаем обращение городского совета исполкома. Спасибо за э, участие в нашей э, судьбе промышленных предприятий. В то же время. Сегодня нельзя сказать, что министерство э, нами полностью не занимается. Министерство делает все для того, чтобы э, оплатить труд почти 6 тысяч работников. Объем государственной поддержки прошлого года 250 миллионов, убытков э, 136 миллионов. При этом мы доработаем. Нам доведена цифра э, объема государственной поддержки, это на покрытие под, на затрат по себестоимости, в объеме 200 миллионов. Для того, чтобы компенсировать дефицит денежных средств для поддержания производственных мощностей, для э, инвестирования в завтрашний день, для выплаты заработной платы, должен работать в отношении э, угольных предприятий закон государственного частного партнерства. В отношении Лисичанского он не работает. Не работает он больше по нашей причине. Мы ни одного инвестора потенциального не имеем. Министерство делает на сегодня не имея. Министерство делает все для того, чтобы запусти, запущены определенные с ноября месяца определенная схема привлечения частных инвесторов, так называемая разработка, согласование, утверждение инвестиционных проектов. И эта схема уже работает. Мы смогли на сегодня, буквально значит, в режиме онлайн, вчера была предварительно защищена программа по шахте Новодружевской. Значит, и э, окончательно будет уже в, течение, в ближайшей декаде, марта месяца утвержден э, окончательный инвестиционный проект по шахте Новодружевской э, стоимостью э, 15 миллионов гривен. Значит, находится в стадии согласования инвестиционные проекты э, по шахте Капустина и Привальнянская проще по шахте э, Мельникова. Там, кроме э, закона о государственном частном партнерстве, будет работать и пилотный проект, э, все об этом слышали, три предприятия на Украине выбраны под э, межправительственное соглашение Китайской Народной Республики Украины, э, в том числе и шахта Мельникова. Здесь проще. Но на сегодня вот такая ситуация, все эти материалы в работе и доложить сегодня о конкретном решении по будущим шаг я не могу. В то же время значит, установлен объединение план в объеме 700 тысяч тонн и установлено дополнительное задание, есть у нас такая практика. В объеме 980, 980 тысяч тонн в целом по году, а это, извините, за 17 последних лет, это самая высокая цифра. Поэтому много наработок есть, значит, много над чем есть работать, но еще раз прошу, Сергей Владимировича, значит, термин закрытия шахт, значит, в нашем, значит, ведомстве не используется. Після інформації керівників підприємств міський голова Лисичанська Сергій Дунаєв запропонував присутнім депутатам допрацювати звернення. Уважаємо колеги, я хотів би обрати внимание. Всего, на все внести в то що на наших предприятиях працюють люди. На кожному підприємстві є численність людей. Як ми услышали, на заводі лінік працює 3,5 тисячі людей, человек на заводе пролетарии тоже три с половиной тысячи человек и шесть половиной тысяч на, на предприятии Лисичанского. Помимо этого, наверное, все-таки у нас есть предприятия, которые являются дополнительными предприятиями, которые выполняют работы с этими предприятиями, в том числе и ЛНУ является предприятиям, которые прокачивают нефть на предприятия, плюс структуры, которые работают с предприятиями, это, наверное, все-таки дополнительный опять объем людей, которые работают рядом с предприятиями. Я думаю, что численность может дойти и до 10 тысяч человек, умножаем на 3 человека хотя бы на семью, и получаем результат, что практически с каждым предприятием и линейкой, и завод пролетарий, и сейчас Пуль, работает и имеет доходную часть порядка более 60 тысяч человек. Это говорит о том, что мы должны и соблюдать законы, закон о труде, это и выполнение заработной платы, это и уплата подоходного налога, это все-таки и финансирование и уплата налога в государственный сводный бюджет. Наверное, мы должны еще дополнительно поработать именно над теми вопросами, сколько налогов уплатили данные предприятия, к примеру, возьмем за 2010 год государственный бюджет, сколько выполнено подоходного налога, что влияет на социальную нагрузку и на социальную направленность защиты интересов именно нашего городского бюджета. Потому что в конечном итоге не обязательств данных предприятий перед городом, невыполнение по программам социально-экономического развития влечет за собой, что завтра мы будем просто-напросто дотационным городом, который будет и вполне э, помимо этого еще не заложено в Министерстве финансов, э, чтобы нас датировать, то есть далее следует невыплата бюджетным организациям выплаты заработной платы, дальше ложится наше коммунальное хозяйство, в итоге возникает проблема и проблема хаоса в городе Городищях. Я считаю, что это недопустимо, и мы должны обратить максимально внимание э, нашего правительства, администрации президента на то, чтобы все-таки повлияли на дерегуляцию именно рынка по внешнему фактору, который сегодня является одним из основных, который уничтожает, я считаю, нашу промышленность. Вот за это дополнение прошу тоже поддержать и депутатов проголосовать для того, чтобы мы доработали и обратились на кабинет министров. Кто за такое предложение? Кто против? Воздержался, принимать. Після розглядання проєктів порядка денного Костянтин Гатілов нагадав присутнім депутатам про початок звітного періоду. Я думаю, ми можемо спокійно посвятити сесію відчотам депутатів міського совіту, о том, как они проделали свою работу хотя бы за 2010 год и начало первого квартала, первого квартала 2011 года. Средства массовой информации присутствуют и дополнительно разместить на телевидении нашим отчет депутатов о проделанной работе. Если это не так, пожалуйста, население имеет право каждому депутату или органу исполнительной власти задать вопрос. Выполнен наказ наших избирателей или не выполнен, отсюда будем отталкиваться. Такое предложение. Абсолютно согласен с Константином Александровичем, поэтому давайте депутаты, пожалуйста, готовиться. А наприкінці роботи сесії Сергій Володимирович привітав жінок із Міжнародним Жіночим Днем – Святом Весни. В канун первого весеннього праздника 8 марта. примите искреннее поздравления все наши женщины, которые представляют сегодня наш город, являются такими людьми, которые берегут семейный очаг, поэтому канун 8 марта от лица исполнительных органов власти, от депутатского корпуса разрешите вас поздравить, чтобы у вас было все хорошо, чтобы у вас всегда горели глаза, чтобы у вас было пылкое сердце, чтобы вы любили мужчин, ценили то, что у вас есть и берегли то, что можете сберечь. Поэтому, дорогие наши женщины, 8 марта.